Привет, я Смила. А это мои одноклассники. Они очень веселые и позитивные. А почему вы все такие грустные? Мы не хотим Мы не почему не мечты не О чем вы мечтаете? Я бы хотела стать балериной. А я бы хотела стать певицей. Эх, вот бы мне стать профессиональной художницей. А я бы хотела бы играть на народных инструментах, именно на домбре. А я бы хотела быть такой же гибкой, как гимнастка. А я хочу быть величайшим фокусником флоп в мире. футболистом. Я бы хотела стать величайшим тэквондистом. Я хочу стать величайшим дзюдоистом. Я тоже хочу стать певицей и петь на высшем а. уровне. Так давайте вспомним сказку «12 месяцев». Ты и что? что? Там еще принцесса была которое которой все получалось. Так давайте вспомним. Папа, я хочу подснежники. Доченька, мила, успокойся, ведь так же не бывает. А я хочу сейчас Подснежники? Зимой? Но я на немедленно. Ладно, я дам приказ, чтобы они их нашли. Ваше Величество, так же не бывает, что апрель раньше марта, а март раньше февраля. Все должно быть так, как должно быть. А я хочу сейчас. очень успокойся, вот тебе подснежники. Да, ребята, это только сказка. Ах, если бы тут сейчас фея появилась.

E ...разум. Нужно этому научиться и хорошо потрудиться. Об этом вам поможет волшебная школа. Какая? Ведь лучшие таланты мы находим здесь. Ведь лучшие способности мы развиваем здесь. В волшебной школе потеряли.